Командир подразделения был боевик с позывным «Отец», а мой непосредственный руководитель – боевик с позывным «Мясник». В мои обязанности входило возведение защитных сооружений на блокпостах Славянска. А в середине июня 2014 года меня повысили до должности стрелка. В здании СБУ мне выдали камуфляж, пистолет Макарова и две обоймы с патронами. Затем я направился на был пост выполнять досмотр граждан и их автомобилей. Когда город освободили украинские военные, мы вступили в Донецк, где я был до конца августа 2015 года. Затем вернулся в город Славянск. И скрывался до того момента, пока меня не задержали сотрудники СБУ. Я хочу обратиться к жителям Донбасса и к ополченцам ДНР и ЛНР, гражданам Украины. Это не наша война. Нас всех используют для своих корыстных целей. Хорошей жизни в захваченных городах никогда не будет.